Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Вибираємо партнера, романтика перших зустрічей, а потім кожен стає собою, і ми бачимо справжнє обличчя одне одного. Історія Тані один крок від любові до ненависті за кілька хвилин. Хтось обирає партнера довго та обґрунтовано, придивляється та аналізує його риси та звички. Інший закохується з першого погляду, домальовуючи собі портрет ніби ідеального обранця. Інколи ж ми реагуємо на якийсь імпульс, епізод, що справив на нас враження, який ми потім переносимо на всю особистість людини. Так, за образом ніжного романтика, що поетично розповідає про хмарки та ліхтарики на першому побаченні. Може стояти чоловік, що не буде стратегом, не зможе планувати наше подальше життя, і брати відповідальність за наші відносини. І навпаки, брутальний та відважний герой, що захистив дівчину на вулиці, може опинитись немужнім вольовим чоловіком, а тільки мати схильність до агресії і надалі шукати пригод і собі, і нам. Тому, щоб не отримувати протиріч у очікуваннях і домаганнях кожного в майбутньому, все ж таки доцільно будувати відносини на пізнанні один одного. Человеки в тиране нужно либо кастрюлить, либо сажать до вязницы. Зачем тебя мучать? Не должны мужчины обижать женщин. Вы же хрупкие, красивые. Зачем? Я примера не видела. Это очень тяжело. Хотя женщина, в общем-то, женщина должна, я считаю, должна быть немножко хитровата. Где-то вступить. Нет, человек не должен быть тираном. Потребно женщину любить. как мы выбираем своего партнера и чему иногда мы стыкаемся с проблемами. Это происходит абсолютно неосознанно. И с одной точки зрения можно посмотреть, и да, это тот партнер, который мне подходит. Романтика, все хорошо, все прекрасно. А потом что-то происходит не так, начинаются конфликты, и это вообще не, тот партнер, который я хотела выбрать. Разрываем отношения с этим партнером, находим абсолютно другого, с другим цветом волос, с другой профессией и другой характер, и попадаем опять в ту же ситуацию. Это вопрос того, что можно сказать о в тех жизненных сценариях, в этих установках с детства, которые у нас заложены, и это не обязательно, чтобы мы повторяли судьбу родителей, но что-то в этом есть, потому что, опять-таки, некоторые женщины воспринимают мужчин, то есть мужчина для меня это сильный, брутальный, который может там, меня защитить, который может выйти вперед, и это немножко искаженное понятие мужественности, потому что если мужчина не дерется не ругается, и он недостаточно агрессивен, накачан, то это уже не мужчина. То есть, ну а как жить потом с таким мужчиной? Надо же просто понимать последствия своего выбора. А очень часто происходит, что мы не осознаем последствия нашего выбора и пытаемся все время сделать идеальный выбор. И у нас это не получается, потому что мы можем сделать идеальный выбор, но мы должны попробовать и понять, что происходит с нами, почему именно я, почему меня привлекают именно такие мужчины. И вообще в отношениях партнерских м, оба партнера несут ответственность за свои отношения. И не факт, что партнер плохой, факт в том, почему, что, как вы себя позиционируете в отношениях, что вы хотите. Вы можете быть рядом, вы умеете быть во взаимосвязи, что вы можете дать. Потому что очень часто мы много ожидаем от своего партнера, а сами ничего не даем. И очень больно, когда ожидания рушатся, да, спадают розовые очки, потому что, ну, на самом деле, то, что он хороший, классный, сексуальный, брутальный, это все наши ожидания от него. И очень часто, к сожалению, эти ожидания, ожидания не оправдываются, или к счастью. на стабильное життя и ось Таня знайомиться зі своим майбутним человеком. Я познакомилась с парнем, начиналось все как у всех обычно. Встретились, понравились друг другу, начали общаться, созваниваться, съехались. И когда началась совместная жизнь, все просто пошло кувырком. Начались, начался тотальный контроль, проверять звонки, сообщения. Стал запрещать общаться с друзьями. Даже настаивал на том, чтобы я ушла с работы. То есть ограничивал мое место кухней. Что я домохозяйка, я должна быть дома, сидеть в четырех стенах. Готовить, стирать, убирать и все такое прочее. Хотя сам устраивал постоянно вечеринки у нас дома, общался с теми людьми, которые мне, допустим, были неприятны, я говорила об этом. Когда я забеременела, когда он узнал, он, с одной стороны, обрадовался, стал готовиться стать отцом. Здавалось бы, життя налагоджується. Новина про дитину трохи изменила настрій человека но ничего не изменилось. Продолжались гуляния, и последней каплей стало то, что после очередного скандала я потеряла ребенка. У меня случился выкидыш. Я решила уйти от этого человека. Я знала, что просто так все не закончится. Он звонил мне, звонил моим родственникам, моим друзьям, искал. Я сменила все номера. Я живу дальше. Счастливо, спокойно. У меня есть работа. Есть любимый человек, который не ограничивает мои интересы, я могу общаться с теми, с кем я хочу общаться, делать то, что мне нравится. Я поняла, что я хочу и должна быть полноценной личностью, а не тенью мужчин. Таня вышла самостоятельно из этой ситуации. Это очень классно что она нашла в себе силы это сделать. Но тут даже не самостоятельно, очень важно отметить, что ей было страшно, и очень страшно. Да, когда, мы, когда женщина попадает в такую ситуацию, ситуацию домашнего насилия или конфликтов, и когда происходят те последствия, которые уже произошли у Тани, и это ужасные последствия, да, потеря ребенка, то очень страшно что-то поменять. Действительно, когда поднимается высокий уровень страха, мы не можем осознавать и понимать, что происходит на самом деле. И мы не видим выхода, самое что ужасное. Но то, что произошло с Таней, она попросила помощи и поддержки. А это очень важно. Почему? Потому что очень многие люди не знают, что такое помощь, и не знают, что такое поддержка. Закрываются в своей скорлупе и пытаются справиться. Я сама может быть стыдно, а может быть просто страшно действительно, а вдруг он узнает и побьет меня. И это тоже есть такая доля, ну, вообще вероятности того, что это может произойти. Но тут опять-таки выбор, сложный выбор. Либо оставаться и все это терпеть, и позволить растоптать свое достоинство, либо набраться сил, обратиться за поддержкой близким, друзьям, вы считаете, что целиком нормально разговаривать про свои проблемы с близкими людьми, так? Дело все в том, что когда мы попадаем в такие ситуации, которые для нас стрессовые, мы теряем себя. Но то, что я вот услышала из истории Тани, в моем представлении она защищала свое достоинство и отстаивала себя. В том, что она хотела пойти на работу, да, и он ее запрещал, а она ходила. В том, что он пытался посадить ее дома, а она все равно оставалась с собой. Вопрос в том, что, с моей точки зрения, их конфликт зашел уже слишком далеко и зашел до такой, до такой стадии, что, ну, естественно, произошли такие последствия. Иногда возникает у меня такой вопрос, ну, лично, как у психолога, почему иногда нам нужно себя довести до такой степени, чтобы получить этот волшебный пендель и начать что-то менять? Почему нельзя сделать это раньше? И это можно было делать все в том, что да, это просто уже была безвыходная ситуация, и хорошо, что Таня обратилась за помощью и получила эту поддержку, и таким образом она ощутила, что она сильная, и она может решать такие ситуации. Понимаете, каждый опыт, даже самый травматичный, это, не, это да, бывают ужасные ситуации ужасные последствия. Но нужно просто из каждого опыта вытащить все самое ресурсное и все самое полезное, что можно вытащить. А травматичное события оставить позади. В этом травматичном опыте мы получаем силу и новое знание, как выходить из этих ситуаций. Она нашла этот выход сама. Она попросила поддержки. И это очень классно и очень важно. Давайте скажем еще добрый маты, но вид негативный опыт. Потому что это вообще есть опыт. На нем мы будем все свое житья подальше и иного разу в подобной ситуации мы сделаем иначе. Так. Многие говорят, там, у нас в детстве очень много происходило таких событий, мы все и родом из детства, да, и это, естественно, перекладывается на нашу теперешнюю жизнь. Но если представить идеальных родителей, да, которые опекает своего ребенка, выращивают его в тепличных условиях, никуда не пускает. Когда человек ребенок подрастает, вы попадает социум, как он адаптируется, для него это шок. То есть поэтому я говорю родителям, которые приходят ко мне на прием со своими детками, я говорю о том, что лучше быть родителями, которые позволяют ребенку набивать шишки. И это, можно сказать, да, негативный опыт, он ударился головой, он поплакал или там упал, там, поцарапал коленки. Это его опыт. И как мы научимся как, по-другому не бывает. Мы пошли, уперлись в одну точку. Хорошо, если мы находим все силы, или у нас мы можем, как бы, у нас расширенные границы, можем посмотреть по сторонам и сказать, ну хорошо, если я здесь уперлась, я пойду дальше в другое место. Но вот из этой точки я вынесу все самое полезное для себя. А именно то, что у меня хватило силы возможности развернуться и пойти в другую сторону. Посмотреть по сторонам и понять, что жизнь прекрасна, жизнь не останавливается. Да. и поэтому нельзя сказать негативный опыт, позитивный. Да, есть болезненный опыт. Но на самом-то деле, если человек выжил в этой ситуации, то это уже ресурс. А как вы вважаєте, наскільки вірне вислів, що краще всі свої помилки зробити якомога раніше, якщо це помилки не фатальні? В чому фішка? Ми дуже боїмося ошибатися, потому що нас формували страх страхаценки. Дуже багато зустрічаємося з комплексами отличниць. І вот это вот опять зашорінать, я хочу зділати так, щоб все було хорошо, нравиться всім і бути лучшим. И вот это как раз, и опять-таки человек натыкается все равно на какой-то негативный опыт. Но нет, это, это все я опять, он тогда теряет себя, делает из себя жертву. На самом деле мы не жертвы. Если мы попадаем в позицию жертвы, мы и чувствуем себя жертвой. И с нами наша реальность обращается как жертва.